Всім привіт! І сьогодні хочу з вами обговорити таку тему як особистий бренд. Навіщо він потрібен, і як його зробити, щоб це наповнювало вас? Як це наповнюють мене? Давайте я представлю, чим я займаюсь Я знімаю відео під ключ брендам, бізнесом, блогерам і все, що зв'язано з цим. Плюс конвертіруємо клієнтів в бізнес через відео. Ось. І робимо. Весь аспект в маркетингу. Тобто, якщо у вас є бізнес, ми можемо його так облаштувати, щоб це приносило як можна більше клієнтів без великих затрат. Якось так. Дивіться, навіщо я знімаю це відео і, в принципі, його опублікую на YouTube. Перше, це історія, яку я через рік відкрою і подивлюсь, що я знімав і в якому. Я був в етапі житті, і етапі своєї роста, щоб просто відкрити колись і побачити, що відбувалось, і які думки у мене були, були, були в голові. Так, зараз чайочок. Це... Дивіться: ось ви спросите, що це за обстановка? Это обычное чаєпіття и обычный розбір, разговор с глядачами, которые будут меня смотреть. Ось. не просто для привлечения. Может быть, селедка, может быть, колбаса без разницы. И почему я это говорю? Потому что неважно, как и что стоит в кадре. На это не нужно заморачиваться. Важно, какую вы информацию подаете и какой вы эксперт в своей нише, в своем бизнесе и так далее. Чем больше вы можете выдавать цены информации в блоге, тем больше людей будет конвертироваться в ваш блог и бизнес. То есть, если вы раскрываете свой бизнес и делаете свой как бы инфопродукт, свой как бы маркетинговый продукт, либо просто прокачиваете узнаваемость бренда, то важно, важно, очень важно выделяться от других. То есть брать какой-то уникальность, потому что мало кто вообще ну, просто берет и делает так, как не делают другие. Они просто либо берут, листают ленту в ТикТоке, либо в Инстаграме, либо в шорт тематике, крутят эту ленту, ищут идеи, модернизуют и как бы публикуют. Це структура, якби СММ. Ну, не всіх SMM, ну, какої частина є. Ось. А ми робимо так, щоб бренд, компанія, або блогер, або хтось вообще як можна менше тратив на рекламу. Ось, наприклад, там Таргет або якась колаборація, або щось ще. а больше брав органичным, ось, и это очень важно. Но не всегда эта связка работает. Иногда органика очень сложно дается, что нужно брать какими-то другими методами, чтобы забустить эту органику, Вот очень много схем, очень много как бы есть связок, которые делают узнаваемость, которые генерят трафик, и так далее в бизнес. Вот, на это не будем углубляться, это есть отдельные ролики. Сейчас хочу разобраться, почему вообще круто снимать контент и его выпускать на регулярной основе. У меня это не получается делать, но я стараюсь это делать, потому что раньше я занимался спортом, ну и сейчас занимаюсь спортом, форма есть, форма присутствует всегда мы как бы должны ее поддерживать, чтобы у нас была менталочка хорошая, плюс у нас была дисциплина, плюс у нас была как бы ментальность, грубо говоря, в том, что ты понимаешь, что у тебя есть структура, ты постоянно дисциплинирован, ты постоянно тренируешься, это энергия и все в таком отроде. Кто понял, тот понял, кто не понял, пишите <связать> мне, объясню. Вот, и самое главное, в чем еще я занимаюсь, это вести как дневник. Тобто х, хоча б раз в місяць наповнювати сторінки або знімати коли тобі треба, коли ти забажаєш. Ось тому, що коли я це говорю, це ну з, з, з енергетики якогось якось говорю і без якогось сценарія чіткого. Но в голові думки є обговорити якусь тему, і це дуже зручно, коли ми знімаємо на постійній основі контент. В лайфстайлі, наприклад, у вас ніша пиломатеріалів, або строїтельства, або якась агросфера. Вам не треба якісь сценарії, вам не треба якийсь контент-план, вам просто треба інфлюєнсер, блогер, контент-мейкер, який асоціюється з тим, що він приїжджає к вам, знімає контент на свою камеру або телефон і спілкується з вами. І Просить вас раскрыться на камеру. То есть вам певні вопросы, певні там, какие-то истории вы потрібні, потребно, чтобы вы рассказали, або какие-то интересные факты. И просто поговорить как с человеком, раскрыть этого человека прежде всего. А если человек раскроется, то и бизнес его раскроется, в принципе. Будет понимать, что это за бизнес, что-то нужно делать, как нужно подвести, как нужно как бы сделать какие-то делишечки вот это главное и когда у вас есть этот человек или вы ищете этого человека то это вот самый крутой в принципе как это сказать не лайфхак а метод для органического образования чтобы как можно меньше вы потратили на рекламу но как можно больше вы залучили себе клиентов бизнес потому что что клиенты в бизнесе это самое главное Ну В принципі, продажі і клієнти, тому що не буде клієнтів, не буде бізнес. Не буде бізнес рості, ну, нічого з цього не буде, Не буде прибулі, не буде платити зарплату, ні будуть ну, нічого. От. І це головне. І головне знімати ролики, вести медійність продукту, бренду і так далі. От. Коли ви медійна людина, і коли ви знаєте про що вам говорити в блозі, то це дуже добре. Тобто у вас всі-всі-всі моменти закриваються, наприклад, набор сотрудників, набор якогось може бути спонсорства, може бути якісь порад і так далі. І це якби ком'юніті формірується так, що у вас і є клієнти, і є побажання, які ви можете закрити через свою медійність. Ось. Тому це запам'ятайте, І це, ну, якби must have на 2025 год. І на 20, 26 27-й, і, і пішло-поїхало. В, в, мі в 21 в віці, віці ну, це все в принципі. Тому що якщо бізнесу нема в соцмережах, то я ну, не знаю, як він розвивається. Ось, То просто. ну... Треба робити э, в соцмережі 100%. І ну, чому їх треба робити, давайте я вам розповім. То, що це клієнти, це медійність, це якби узнаваемость просто ну, как би бренда. Чим більше людей знають, тим більше людей можуть у вас це купити. Це так в основному. Прежде чем блог и вообще что-то заводить, вам нужно понимать, зачем вам это нужно. Если вы можете ответить на этот вопрос, зачем вам это нужно, то это вам 100% нужно, и нужно бить в эту сторону. Если даже не получается бить в эту сторону, брать людей, которые могут бить в эту сторону и вам помогать. Но вы должны в это вникать. Если вы не будете вникать, то результат какой-то другой человек вряд ли может сделать. Вряд ли человек, который не живет бизнесом, как вы, Почему не живет? Потому что вы его строите, вы основатель этого бизнеса. Вы должны разбираться практически во всех моментах, вот, пока вы не покинули операционку. Вот, и это главное, и я, и команда робит так, чтобы мы дополнивали бизнес, то есть, чтобы основатель не заморачивался над какими-то проблемами там, клиентов в медийной структуре и так далее. Мы должны раскрыть его, его бизнес, чтобы к нему органически попадала клиент и конвертировались в... Вы поняли, что. Вот такой короткий мини-фидбэк, вот, мини-разговор, мини-мои думки, которые я просто снимаю с одного дубля, с одного кадра, без нарезок, без ничего. Это вот такая структура у меня. И я думаю, она очень-очень-очень-очень даже вам зайдет, потому что вы это уже смотрите, значит, вам мои мысли, в принципе, ну, как бы, они, я думаю, сочетаются с вашими мыслями. Так что, я якось так, и я за то, чтобы делать контент просто и масштабировать его много, чтобы как меньше вы тратили на рекламу, а как можно с этого зарабатывать. Так что, что, если вам что-то нужно, пишем в директ. Я вас чекаю.